Вот... Он и так их продуцирует. Качество этих. Качество, эмоций. качество, качество. Понимаете, вот дерево. Дерево берет да. своими корнями материал земли да. и выдает окончательный результат его это плод. Плод. Вот. Вот этот плод садовник любит дерево за его плод. Садовники, которые заботятся о человеке и человечестве, для них Наш плод – это наши мысли и чувства. Это понятно. Да, но тут качество этих мыслей и чувств. Вам нужен кислый плод, червивый плод, гнилой плод или самое вот яблоко вкусное. А вот смотрите, как раз я про что сейчас пытаюсь спросить. Даже кислый или сладкий плод – это уже, ну, уже какое-то отношение. Это да, уже... конечно, что Но это мы делаем. Я вот сейчас очень много наблюдаю, и за себя тоже могу сказать, очень многие вещи не вызывают никаких чувств и эмоций. То есть вот это вот такое нейтральное отношение ко всему – это уже получается преступление. Если я, например, если я что-то ем, да, я ем просто для того, чтобы без радости, без радости, без Во-первых, это не принесет пользу вам, минимальную пользу, знаете, чисто механическую. И во-вторых, конечно, это не будет, э, скажем так, в Вы некотором повторяете? смысле это нарушение божественного закона. Реально, вот еда, ведь это один из самых важных процессов на Земле, и мы через еду, мы принимаем еду, трансформируем материал пищи, превращаем его в мысли, в чувства. Поэтому, вообще говоря, как мы едим, это очень, от этого очень зависит и наша жизнь, и наше развитие. Что мы едим, как мы едим, и с кем вместе мы едим, кстати сказать. Вот. И это есть тоже один из важнейших процессов энергетической трансформации. Трансформация еды – одна из важнейших задач человека на Земле. Вот, поэтому, если вы говорите о духовной практике, один из важнейших элементов духовной практики – это правильное питание. Ну, не правильное, а, ну, вот, питание. Дыхание, сон, движение, чувство, мысль. Значит, начинаем духовную практику. Но начинаем-то мы обычно, конечно, с веры. Для меня это был важнейший элемент, вот важнейший момент в моей жизни, когда во мне родилась вера. Не абстрактная вера в Бога, это, это, я так до сих пор не совсем понимаю, что значит это словосочетание. Вера в Бога? Да. да. Я уже говорил о том, что верить в то, что он есть, глупо. Достаточно посмотреть вокруг, чтобы понять, что в этом мире присутствует разумность. Вот. А... а разумность от кого? Откуда-то, вот откуда, вот от кого разум? От кого? Это не мой вопрос. Хорошо. Ясно, что источник разумности не может быть само мироздание. Ну, вероятнее всего, что это кто-то высший. Вот мы называем то начало, которое является высшей разумностью мира, мы так называем его проявлением Бога. Не верусь судить о том, что такое Бог, вот, вот эта тема не моя. Это у меня источник жизни, источник разума, источник сознания. Но я что это? Кто это это оставил? Вот, но первая должна быть вера. Вера как некая сила, которая движет человека. Это просто осознанный выбор или это вера? Вера вряд ли может быть окончательно осознанным выбором. Вера все-таки по большому чувству это настоящая вера на сверхсознательно. Она, она откуда-то приходит.